Дослушайте молитву до конца и получите помощь от Господа. В комментариях пишите имена, за кого помолиться, и свои прошения. Избранному прежде век, судьё спасения мира, великого совета ангелу, Сыну Божию Иисусу Христу, придите вернее, поклонимся и прибудем Ему, славящее неизреченное нас божественное смотрение, яко избавление от вечной смерти вознесем Ему, Спасителю нашему и Богу, благодарственную песнь душами чистыми и нескверными, устами взывающе. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Ангелов и всех небесных сил, ликостоянию подражающее, превышнему престолу Содержителя Бога предстоящих, и тресвятым глазом немолчно славословящих, всечестное и великолепное имя Его, искупленные рабы Твои, Христе Царю, дерзаем аще и недостойно восхвалять и Тя, Спаса и Избавителя нашего Бога. Ты же, яко всеблагие милосердый, обычным Твоим презрев на нас благоутробием, прими от нас возносимую Тебе хвалу, боголепно и всечестно Тебе вопиющих. Слава Тебе, Господи, Сыне Божий Единородный! Слава Тебе, Господи, всемогущая творческая сила! Слава Тебе, Господи, великая именитая ипостасная премудрости! Слава Тебе, Господи, всесвятейшая божественная правда! Слава Тебе, Господи, Сыне нетленно рожденный от Отца прежде всех век! Слава Тебе, Господи, сияние славы Отчей и образе ипостаси Его! Слава Тебе, Господи, единой свете от трисолнечного света! Слава Тебе, Господи, истинный Боже от истинного Бога! Слава Тебе, Господи, безначальному Отцу и пресносущему Духу, собезначальный и сопресносущий. Слава Тебе, Господи, воедином с Отцем и Духом Божестве, Царстве, силе и власти исповедуемы. Слава Тебе, Господи, единою с Отцем и Духом Божественной славою от всех небесных сил, воспеваемый и превозносимый. Слава Тебе, Господи, от всех земнородных, яко единой от Троицы, боголепно поклоняемый и славимый. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Видящаяся умная тварь, дела рук Твоих, небеса поведающих славу Твою, и землю исполненную милости и щедрот Твоих, богогласно прославляет Тя, Христе, Создателя и Творца всяческих, тем же и мы, зрящие в творении неисповедимое величие Твое и богатство премудрости и благодати Твое, славословим Тя, небеси и земли Творца, и яко общницы божественных даров Твоих, благодарными гласы взываем к Тебе. Аллилуйя! Разум земнородных изнемогает, тщатися уразуметь и премудрость и силу, ими же устроися мир, и познати сокровенные законы и тайны естества. Мы же, ведающие Тя Творца, изождителя всех, с верою разумеющие Твое непостижимое всякой твари промышление, благовейно зовем. Слава Тебе, Господи, свидетельное и содержательное всех Божье премудрости и силу. Слава Тебе, Господи, все премудростью сотворивый
и всяческое глаголом силы Твоей носяй. Слава Тебе, Господи, небеси и земли зиждителю, и видимых же всех, и невидимых. Слава Тебе, Господи, архангелов, ангелов и всех небесных сил, Творче и Владыко. Слава Тебе, Господи, в начале небеса словом Твоим утвердивый и сияющими светилами вселенную просветивый. Слава Тебе, Господи, землю на тверди ея непоколебимо основавы, и сушу, и море на ней разделивы. Слава Тебе, Господи, древеса и плоды произрастивы, и землю живущих тварей исполнивы. Слава Тебе, Господи, из персти человека создавы, и образом Твоим божественным украсивы. Слава Тебе, Господи, яко владыку ея надделы рук Твои поставивы, и вся поднозе его покоривы. Слава Тебе, Господи, божественное благословение Твое роду человеческому даровавы, и всю землю им наполнивы. Слава Тебе, Господи, яко устроение, чин и красоту мира неизменно и нерушимо сохраняешь. Слава Тебе, Господи, яко вся, я же требуем, подаешь нам. Дожди благоверные и времена плодоносно с небеси посылая, и пищу, и весельем сердца наши исполняя. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Силою вседержавная десница Твоя, создав человека и образом Твоим божественным почтивый, ввел еси его в рай сладости, бессмертие и наслаждение благих Твоих обещав ему, и падшего и согрешившего Тебе не погубил еси, но человеколюбно помиловал еси, предвозвестив ему грядущее спасение, и же принят с верою в покаянии возопи «Аллилуйя!». Имея твердую любовь к падшему созданию Твоему, и не хотя смерти грешника, но еже обратитесь и живу бытием, благоизволилось и спасти человека, сего ради ходатай к Богу, и человеком был, вшел еси первородне во вселенную, и перед лицем всех людей уготовалось и спасение Твое. Тем же благодаряще славословим Тя, и во умилении души взываем Тисице. Слава Тебе, Господи, Анче Божий, до спасения мира, прежде сложения мира закланный. Слава Тебе, Господи, божественный ходатаю, давай себе избавление за всех. Слава Тебе, Господи, обетованием спасения падших праотцев возвеселивы. Слава Тебе, Господи, тайну смотрения Твоего роду грядущему открывы. Слава Тебе, Господи, мужа по сердцу Твоему Авраама, избравы и отца верующих его сотворивы. Слава Тебе, Господи, семя его благословивы и возрастив язык великий в наследие себе избравы. Слава Тебе, Господи, рабом Твоим Моисеем, закон давы и волю Твою людям Израилевым возвестивы. Слава Тебе, Господи, знамения и чудеса на землю пославы, и в людях силу Твою и славу Твою сказавы. Слава Тебе, Господи, грядущее спасение миру
тайно предобразивый, и законную сень светом благодати спасительное всем человекам предосиявы. Слава Тебе, Господи, верою праотцы оправдавы, и теми церковь от язык предобучивы. Слава Тебе, Господи, многочастное и многообразное во праотцах глаголивы, и дни избавления нашего предвозвестивы. Слава Тебе, Господи, в последок дней и сам явести на земли, Царствие Божие проповедовы и спасительное дело Небесного Отца совершивы. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Буря злых обдержит нас, Владыко Христе, и яко в беззакониях зачахомся, и во гресех родихомся. Но Ты, пришедший грешное спасти, и от безневестной пречистой Девы Марии воплотивайся, спасти нас от всяких бед, предстательством Матери Твоей, да выну милосердие Твое славище, зовем Аллилуйя. Слыши и возвеселися, Сион, и возрадовался судеб ради Твоих, Господи, и егда воссия звезда от Иакова, ведущий, Иаку приди, избавляй, святый Израилев, тем же его пьеше с весельем, дне спасения миру бысть. Сего ради мы, чада нового Израиля, чтущих Твое, Пребожественный Иисусе, во плоти к нам пришествие и Рождество от пренепорочной и пречистой Девы с верой и любовью зовем. Слава Тебе, Господи, спасение нашего ради, от отчих и божественных недр истощивый себе и с небесе от предвышнего престола славы на землю шеды. Слава Тебе, Господи, во утробу Девы Марии вселивайся, и от нее пречистую плоть восприяв, непреложного человечивайся. Слава Тебе, Господи, смирение ради крайнего, зрак раба приемлемый, и во яслях вимфриемских, яко агнец возлегий. Слава Тебе, Господи, ангельским гласом, вели благочестие тайну пастырям проповедовы. И Ты озрети Тя, яко младенца сподобивы. Слава Тебе, Господи, спасительное пришествие Твое, явлением звезды миру возвестивы. И волхвы честные дары на поклонение Тебе призвавы. Слава Тебе, Господи, закона сый Творец, яко подзаконный, закон исполнивый и плотью обрезание восприемливый. Слава Тебе, Господи, безначальное слово, яко младенец четыреды дедневен, Матерью Своей в храм принесенный, и от праведного Симеона, и пророчицы Анны, и яко Избавитель мира проповеданный. Слава Тебе, Господи, на землю, во Твою естеству, и яко Бог и человек, нераздельно и неслитно явивыся, и с человеки поживы. Слава Тебе, Господи, обетование спасения миру, предшествием Твоим совершивы. Слава Тебе, Господи, сень законную, божественным явлением Твоим упразднивы, и светом благодати вселенную просветивы. Слава Тебе, Господи, речи пророков и гадания, воплощенное Твое, проявившиеся исполнивы. Слава Тебе, Господи, милость и мир,
и прощение грехов человеком от небесного Бога Отца даровавы. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Боготечную струю спасительных учений излиял еси Христе при мудрости Божией, егда явился еси вселенней, благовествуя волю пославшего Тя небесного Бога Отца и проповедуя грешникам покаяние. Отнюду же духоносные апостолы Твои и все люди, познавшие Тя, истинно быти Сына Божия, и верующие по Евангелию боголепного запиши «Аллилуйя». Видев Тя, Иоанн, грядущий на крещение, глаголил людям: «Се Агнец Божий, вземляй грехи мира». Иже крещающийся и свыше свидетельствовал Тя исповеда, яко един еси от Троицы, освящая воды и крестяй Духом Святым, тем же и мы, яко причастницы Божественного крещения и даров Святого Духа, благодарными гласы взываем к Тебе. Слава Тебе, Господи, на Иордан, яко человек пришедший, и крещение безгрешный приятий изволивы. Слава Тебе, Господи, выю Твою от руки рабам, Господь сий всех и Владыка преклонивы. Слава Тебе, Господи, Духом Святым, яко податель Духа благодати известованный. Слава Тебе, Господи, гласом небесного Бога Отца, Сын Его возлюбленный, свидетельствованный. Слава Тебе, Господи, водами человеческий грех потопивый, и крещением падшее естество наше обновивый. Слава Тебе, Господи, банию паки бытия верующие в Тя возродивый, и невидимым явлением Святаго Духа осветивы. Слава Тебе, Господи, врага-искусителя в пустыне посрамивый, и пагубные козни его победоносно разрушивы. Слава Тебе, Господи, смиренные ученики себе избравы, и божественные Твои апостолы на реки. Слава Тебе, Господи, Евангелие Царствия миру проповедовы, и волю небесного Бога Отца божественным словом Твоим возвестивы. Слава Тебе, Господи, путь спасения людям показавы, и светом Богоразумия мир озаривы. Слава Тебе, Господи, суемудрие фарисеев и книжников посрамивы, и мытарей, и блудниц покаянием и верою оправдавы. Слава Тебе, Господи, избавление человеческому роду и мир проповедовы, и яко Ты сего истину спас миру Христос божественным Твоим учением и властью засвидетельствовавы. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Проповедник славы Божией явился еси на земли, единородный Сын и Отче, возвещая всюду, яко приближается Царствие Небесное. Тем же и обтекло еси пречистыми ног Твоих ступами все грады и веси Израилевы, проявляя свою божественную власть и силу, исцеляя всяк недуг и всякую язю. И ежевидевшие люди, хвалу воздаша вышних Богу, творящему дивные и преславные чудеса, вопиющие «Аллилуйя!». Воссиял и прежде век от Отца, и в последнее лето от Девы Матери, и шел из Его спасения людей Твоих, Иисусе,
благовествуя нищим, исцеляя сокрушенное сердцем, проповедуя пленным отпущение и слепым прозрение. Одно даже все, видевши Твоя чудеса, славях у Бога глаголюще, яко пророк велие восста, яко посети Бог людей своих. Мы же ведущие Тя Бога предвечного, Ему же вся повинуются, яко Творцу и Господу, и прославляя безмерное милосердие Твое, почитаем Тя сими богохвалениями. Слава Тебе, Господи, всемогущее Слово и вседержавная божественная сила. Слава Тебе, Господи, неистощимое благость и богатство, и человеколюбие неисследимое бездно. Слава Тебе, Господи, небеси и земли владыко, и Его же манием побеждается естества чин, и Его же и творивши, и елико хощеши. Слава Тебе, Господи, дивные чудеса сотворивы, и преславное знамение миру показавы. Слава Тебе, Господи, молящие исцеливы, расслабленные содра восставивы, прокаженные очистивы. Слава Тебе, Господи, слепые просветивы, и бесы от человек всесильным Твоим словом отогнавы. Слава Тебе, Господи, дщерь Иаирову умершую воскресивы, и сына вдовича из гроба воздвигнувы. Слава Тебе, Господи, пустыне питью хлебы 5000 и седмию 4000 мужей насытивы. Слава Тебе, Господи, по водам ахи посуху ходивы, и утопавшему Петру простер руку Твою божественную, спасение подавы. Слава Тебе, Господи, ветру единым словом Твоим запретивы, и волны морская утишивы. Слава Тебе, Господи, на фаворе избранным учеником Твоим, славу Божества Твоего показавы, и в вере их, яко Ты си воистину, Отче, сияние утвердивы. Слава Тебе, Господи, Лазаря четверодневного, повелением Твоим из гроба воздвигнувы, и тем тридневное воскресение Твое преславно и богосветло преобразивы. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Хотя сокровенную от века тайну открытий и глаголы пророк, предвозвестившие Твое божественное смотрение исполните, пришел еси в Иерусалим, воссидя, яко царь кроток и спасая, на жеребяти осли, и предав все на вольное заколение, яко жертву Богу Отцу, принесся еси, Агнче Божий, спасая всех, с верою взывающих Тебе, соделавшему спасение посреди земли. Аллилуйя! Нового Израиля ходатай, и лучшего завета из поручники Иисус, и егда возлежи на вечере, со обема десяти апостолы, тайно, я же хотящий умереть, себе предпожре, притворяя хлеб и вино свое в божественное тело и кровь, глаголя апостолам, «Идите тело мое и пейте кровь мою в оставление грехов». К нему же и мы, яко причастницы жизни вечные, верою утвердившиеся, возопим. Слава Тебе, Господи, спасительную тайну Нового Завета, но вечере совершивый, и Твое божественное тело, и пречистую кровь вснеть верным дарвавы. Слава Тебе, Господи, ноги учеником Твоим преклонься, умы
и путь добрейший смирения миру показал бы. Слава тебе, Господи, о Вертограде Гефсиманском, троекратно с воплем крепким и со слезами молитвы единосущному Отцу твоему принесший, и явлением ангела в подвизе твоим укрепленный. Слава тебе, Господи, лукавым учеником твоим преданный, яко агнец незлобливый, не отверзая уст на закаление введенный. Слава тебе, Господи, в совете архиереев и старцев людских неправедно осужденный, оплеванный, заушенный и биенный. Слава тебе, Господи, в притории Пилата от воинов поруганный, и яко злодей на смерть осужденный. Слава тебе, Господи, страшные страсти и крест за спасение мира претерпевы, и божественной кровью твоею грехи наши очистивы. Слава тебе, Господи, покаяние благоразумного разбойника, познавшего тебя Бога, приемый и вход ему же в рай, пути сотворивый. Слава тебе, Господи, на кресте смерть плотскую вкусивый, и многие телеса усопших святых из гроба восставивый. Слава тебе, Господи, страшное знамение миру в смерти твоей показавый, и сотника истинного тя Сына Божьего исповедать и научивы. Слава тебе, Господи, во гробе плоти лежа, душе живо отшедший, и имущую державу смерти упразднивы. Слава тебе, Господи, за спасение мира, яко человек пострадавый, и живот вечный нам, яко Бог даровавы. Слава тебе, Господи, слава тебе! Странное преславное таинство, видевши на земле, удивившиеся ангельские чины, егда на лобнем месте, заны, пожен бысь Христос, крестом бы его разрушися клятва, умертвися смерть, разорися ад, и в нем же от века содержимое юзницы, праотцы, проотцы, и все свидетельственные в вере сошедша, к нам Избавителя и Бога, преклонявшаяся Стритоша, и его безмерное, его благоутробное, величающее, с весельем возопиша «Аллилуйя!». Вся исполняя неописанный, во гробе плотском был еси Христе, в аде же с душею, яко Бог, в рае же с разбойником, и на престоле с Отцем и Духом, воскрес же из мертвых, яко всесилен, державу смерти разрушил еси, и живот и нетление миру даровал еси. Сего ради поклоняется тебе всякое колено небесных и земных, и преисподних, исповедуя, яко ты един еси Господь, Иисус Христос, во славу Бога Отца. Тем же и мы, чтущие твою спасительную страсть, иже от мертвых твое воскресение, с верою и любовью произносим тебе, Спасителю нашему, благодарственную песнь. Слава тебе, Господи, яко человек плотью умеры, яко Бог тридневый из мертвых воскресы. Слава тебе, Господи, запечатанный камень от двери гроба твоего, шедшим с небеси, ангелом отваливый, истребующие тебя воины, светом славы его устрашивы. Слава тебе, Господи, мироносицам женам, воскресение твое от ангела проповедовы, и апостолам твоим возвестите е повелевы. Слава тебе, Господи, по воскресениям твоим самого себе
Им яко живаго Бога показавы, и радости неизреченные сердца их исполнивы. Слава тебе, Господи, отвергшееся тебе, Петра явлением твоим утешивы, и плач его на радость приложивы. Слава тебе, Господи, шедшим в Емаус, учеником твоим тайну креста, и смерти твоей божественными словесы, от закона и пророк уяснивы, и в преломлении хлеба позна себе сотворивы. Слава тебе, Господи, собранный учеником твоим явлься, мир им подавай, пречистые руцы и нозы твои, и пробуденное ребро показавы. Слава тебе, Господи, восьмый день восстания твоего, вкупе бывшим учеником, паки явлься, Фому неверовавшего воскресению твоему уверивы, и всех невидевших, но верующих блаженными нареки. Слава тебе, Господи, на море тебе адстен, в ловле рыб апостолам твоим, себе учителя их и Господа показавы, и покаявшегося Петра, паки к лику апостольскому причтивы. Слава тебе, Господи, на горе Галилейстей, из мертвых воскресения твое, паки явлением своим утвердивы, и власть твою на небеси, и на земле воспринятую от Отца проповедовы. Слава тебе, Господи, яко ученики твои осудела и си апостолы, и проповедники Царствия Божия, и послал еси я на проповедь, на мир твой теми подавая вселенней. Слава тебе, Господи, яко повел еси проповедать и покаяние и отпущение грехов во всех языцах, и обещал еси спасение приемлющих крещение и верующим в Тя, Спаса нашего и Бога. Слава тебе, Господи, слава тебе! Весь лик божественный апостол твоих, восходящий ти спаси на Елеон, последовать тебе, яко владыче и Господу, внимая глаголом твоим, еже о Царствии Божьей. Узреши же новое преславное чудо, егда возносился иси на небо, со страхом и верою поклонившиеся тебе, восходящему к Отцу твоему и Богу, от ангелов приемлеши весть о втором и славном пришествии твоем, возвратившийся в Иерусалим, радующийся и поющий Богу. Аллилуйя! Ведь истинный язык не может исповедовать и тайны чудес твоих, Христе, как о самовластно из мертвых воскресл еси, из плотью вознесл си на небо, и жиди ангелы со всеми горными силами зрящите Бога и Творца во образе человека, вошедшего на престол божества и седше одесную Бога Отца, со стрепетом возопиша: «Свят, свят, свят еси, Господи, сил и Царю славы! Прими убот нас, дольних, недостойное наше, хвалебное Тебе, Творцу и Искупителю нашему, благодарно взывающих! Слава Тебе, Господи, все отеческое смотрение, преславно исполнивы, и земная с небесными совокупивы. Слава тебе, Господи, пострадавы за нас и воскресы, и на небесах безначальному Отцу твоему восшеды. Слава тебе, Господи, на престоле божества, одесную Отца седы, и единое с Ним царство, и силу, и славу восприемы. Слава тебе, Господи, естество человеческое обоживы, и превыше херувимов и серафимов в твоем божественном лице превознеси.
Слава тебе, Господи, небесного Отца твоего, яко ходатай Бога и человеков умоливый, и учеников твоих на земле сирых не оставивы. Слава тебе, Господи, Духа Святаго, апостолам твоим неспославы, и светом боговедения умы их озаривы. Слава тебе, Господи, некнижные ученики твоя, духом истинным умудривы, и учители и пастыри стада твоего соделавы. Слава тебе, Господи, Евангелие царства, теми всему веру проповедовы, и духоносными вещанием их вселенную просветивы. Слава тебе, Господи, идольскую лесть обличивы и упразднивы, и заблудшие люди во истинной вере наставивы. Слава тебе, Господи, к святоначальнику Отцу твоему, от тьмы неведения нас приведивы, и достойно поклоняйтесь, и служите ему научивы. Слава тебе, Господи, помышлениями и делы, додолу преклонивших нас восставивы, и горное мудрствоти, а не земные повелевы. Слава тебе, Господи, неизреченное благо любящим тебя обещавы, и житие нам на небесех, от нюду же и тя Спасителя нашего ждем, предоопределивы. Слава тебе, Господи, слава тебе! Пасти хотя люди, еже стяжал еси, честною твоею кровью, от искушений и бед, во еже непорочно служите тебе, Богу живу и истину. Излиял еси богатно, божественную благодать Пресвятаго Духа, и сам, яко Владыка и Господь, обещался еси невидимо и неотступно пребывать и с верными, яко же апостолам рекл еси, все аз с вами есть во все дни до скончания века, его же гласа твоего, и мы утверждение надежды имуще, радуйся, вопием, аллилуйя! Стена неодолимая, и вроты адова показался еси церковь твоя, Христе, ею же силою побеждаются все врази, и низлагается всякое, взымающее на разум Божие возношение человек, растленный умом и неискусный о вере, вернее же обретают спасение душам во всяком деле блазе, плодоносящее и возвращающее в разуме Божии. Тем же и мы, сущие чада, святые Твои церкви, утвердившиеся на камене веры и держащиеся доброго исповедания, восхваляем Тебя согласно зовущее. Слава Тебе, Господи, на земле церковь Твою, ею же есть столб утверждения истины, основавы. Слава Тебе, Господи, всесильную Твоей благодатью, расширившую и удобривы. Слава Тебе, Господи, божественным промыслом Твоим, неразрушиму сохраняю и соблюдая. Слава Тебе, Господи, краеугольный камню, на нем же церковь Твоя неподвижно утверждается. Слава Тебе, Господи, пренебесная глава, и ею же таинственное тело церкви управляется и освящается. Слава Тебе, Господи, великий архиерею и пастырь добрый, положивший душу свою за овцы, и единым приношением совершивший во веки освящаемых. Слава Тебе, Господи, источники божественных даров Твоих, тайны святые в церкви Твоей устроивы, и теми спасительную благодать
наверное, люди твоя изливая. Слава тебе, Господи, пастыри и учители, в созидание тела церкви твоей поставивы, и власть ею вязати и решати грехи людей, тем по непреложному слову твоему даровавы. Слава тебе, Господи, яко призвал еси церковь твою святую и нас, недостойных рабов твоих. Слава тебе, Господи, яко возвратил еси нас банию паки бытия и обновление Духа Святаго. Слава тебе, Господи, яко питаешь нас божественным словом твоим и насыщающий от бессмертной трапезы пречистого тела твоего и крови твоей. Слава тебе, Господи, яко очищающий грехи наши покаянием и спасающий нас, Царство Небесное, наследники соделая. Слава тебе, Господи, слава тебе! Пение горных умных сил не довлеет величеству твоему. Суди во славе на престоле божества, Иисусе Сыне Божий, аще немолчными глазы славословит тебя, яко Творца своего и Бога. Мы же грешные, кое достойное благодарение и кую честь принесем тебе за вся, еже воздал еси нам благая. О, баче ведущая тебя милостивы и благосерда, и же и страдати у нас изволившего, молим тебя, человеку любче, услыши и нас, верующих в тебя, и во умиление сердца, величающих безмерное милосердие твое, поющие ангельскую песнь «Аллилуйя». Светозарное солнце, из гроба воссиявшего и на небеса вошедшее, просвещайте ангельские чины и духи праведных. Христос, Бог наш, оставил еси великий и просвещенный день. В он же и матипаки прийти на землю во славе, як уже молния исходит от восток и является до запад, и суд праведный сотворите живущим на лице всей земли, чающие убо второго славного пришествия возведя, возведем очи свои на небо и речем, помяни нас, Господи, егдаши придешь и в царствии Твоем, сицевые Тебе вопиющих. Слава Тебе, Господи, кончину века словом Твоим предвозвестивы. Слава Тебе, Господи, готовим быть и нам и ждать и Тебе судью праведного повелевы. Слава Тебе, Господи, знамение пришествия Твоего во святом Евангелии показавы. Слава Тебе, Господи, яко хощеши прийти на землю во славе Отца Своего, со ангелы святыми. Слава Тебе, Господи, яко имаши в пришествие Твое обновите лицо земли. Слава Тебе, Господи, яко благоволишь смертным нетление и бессмертие даровати. Слава Тебе, Господи, яко обещаешь от века умерших всесильным словом Твоим воздвигнути. Слава Тебе, Господи, яко хощеши праведный суд сотворите, и кое можно по делам его воздати. Слава Тебе, Господи, яко надежду и упование на Тя, Спасителя нашего, возлагаем. Слава Тебе, Господи, яко милость и прощение на суде Твоим получите чаем. Слава Тебе, Господи, яко жизнь нашу по милосердию Твоему продолжаешь и время на покаяние нам даруешь. Слава Тебе, Господи, яко исправление нашего милостиво ожидаешь, и еже избежати нам вечного суждения, яко благи и человеколюбец хощеши.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Благодать Небесного Бога Отца предвозвести миру все пресносущное Слово и Сын Божий, заповедав верным Своим жить и целомудренно, и праведно, и благочестно в нынешнем веце, отвергшееся нечестие и мирских похотей, якуда изгнание из рая прислушание ради, оправдавшиеся верою, наследят грядущее Царство Небесное, еже во святые времена и явит блаженный, и един сильный Царь царствующих, и Господь господствующим, ждущим блаженного упования и явления славы Его, и глаголющим «Аллилуйя!» Поющие и превозносящие, неисповедимое человеколюбие Твое, спаси наш, и же за милосердие беспрекладные милости Твои пришед, соделайся спасение наше крестом и воскресением Твоим, и паки гряды имоши, явите славу Царствия Твоего, приносим Ти, первозносному Отцев Господу, рабы Твои, чающие жизни будущего века и причастие наследия святых во свете, благодарную и хвалебную молитву, просящие у Тебе мира и спасения зовущим. Слава Тебе, Господи, во свете живой неприступнем, и царствуя во славе величества Твоего непостижимей. Слава Тебе, Господи, и Его же царство есть, царство всех веков и владычество во всяком роде и роде. Слава Тебе, Господи, множество небесных сил, божественную славу Твоей облиставая, и зрение великолепной красоты, царствие Твое, умные очи их насыщая. Слава Тебе, Господи, от сложения мира, царство в наследие человеком уготовавы, и многие обители в дому Отца Твоего, избранным Твоим сотворивы. Слава Тебе, Господи, яко предуставил еси во втором пришествии Твоем разлучите добрых от злых, и яко овец от козлищ. Слава Тебе, Господи, и яко определил еси по праведнем суде Твоем врага нашего дьявола, с клеветы его осудите и вечному мучению предавати. Слава Тебе, Господи, и яко имаше благословение Отца Твоего Царство Небесное призвати, и в сожительстве с бесплотными ангелами я вселите. Слава Тебе, Господи, яко хощеши любящим Тя вечные славы и блаженное жизни наслаждение во свете лица Твоего сподобите. Слава Тебе, Господи, яко славе Царствие Твоего и радости избранных Твоих не будет предела. Слава Тебе, Господи, яко наслаждением рая и блаженству праведных у Тебе источника живота не будет конца. Слава Тебе, Господи, яко и нам грешным дверь славного царствия Твоего покаяния и верою отверзаешь. Слава Тебе, Господи, яко и мы недостойны, аще будем ходить во свете заповеди Твоих, в чертог божественная слава Твоя, иди же есть веселящееся жилище, совните уповаем. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! О великоименитая ипостасная премудрости Божией, пресвятый и премилосердный Господи Иисусе Христе, Спасителю наш, преклонивый небеса, неизреченным Твоим схождением, преклонись благоутробно на молитву нас, недостойных рабов Твоих, верою и любовью приносящей Тебе,
благодарственную сию хвалу, и не спасли нам божественную благодать, да избавшийся от бед и скорбей, паче же греховных страстей, поживем Тебе, нашему владыце и благодетелю, и так усподобимся на небеси, яко же и на земли, вкупе с ангелами всеми святыми пети Тебе, Аллилуйя! О великой именитой ипостасной премудрости Божией, Пресвятый и премилосердный Господи Иисусе Христе, Спасителю наш, преклони вы небеса неизреченным Твоим схождением, преклонись благоутробно на молитву нас, недостойных рабов Твоих, верою и любовью приносящей Тебе благодарственную сию хвалу, и не спасли нам божественную благодать, да избавшийся от бед и скорбей, паче же греховных страстей, поживем Тебе, нашему владыце и благодетелю, и так усподобимся на небеси, яко же и на земли, вкупе с ангелами всеми святыми пети Тебе, Аллилуйя! О великоименитая ипостасная премудрости Божией, Пресвятый и премилосердный Господи Иисусе Христе, Спасителю наш, преклони вы небеса неизреченным Твоим схождением, преклонись благоутробно на молитву нас, недостойных рабов Твоих, верою и любовью приносящей Тебе благодарственную сию хвалу, и не спасли нам божественную благодать, да избавшийся от бед и скорбей, паче же греховных страстей, поживем Тебе, нашему владыце и благодетелю, и так усподобимся на небеси, яко же и на земли, вкупе с ангелами всеми святыми пети Тебе, Аллилуйя! Ангелов и всех небесных сил, ликостоянию подражающее, Превышнему престолу Содержителя Бога предстоящих, и тресвятым глазом немолчно славословящих всечестное и великолепное имя Его, искупленные рабы Твои, Христе Царю, дерзаем аще и недостойно восхвалять Тя, Спаса и Избавителя нашего Бога. Ты же, яко всеблагие милосердый, обычным Твоим презрев на нас благоутробием, прими от нас возносимую Тебе хвалу, боголепно и всечестно Тебе вопиющих. Избранному прежде век судилось спасение мира и великого совета ангелу, Сыну Божию Иисусу Христу. Придите вернее, поклонимся и прибадем Ему, славящее неизреченное нас божественное смотрение, и яко избавление от вечной смерти вознесем Ему, Спасителю нашему и Богу, благодарственную песнь, душами чистыми и нескверными, устами взывающе. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Владыко многомилостивый, Господи Иисусе Христе, безначального Отца, собезначальный и сопресносущный Сыне, непостижимое премудрости, неприступный свете, вседательная и всесодержательная сила, всемогущим Словом Твоим, от несущих воеже быти, приведио и всяческое, и вседержавную волею Твоею управляй и устрояй всеми благопотребное и полезное, благодарно исповедуем Твое божественное о нас промышление, величаем непостижимую тайну Твоего смотрения и с верою приемлем спасительную благодать Твою. Ты, Бо, неизглаголенная благостыня, не по беззакониям нашим творяй нам, но по безмерному благоутробию Твоему милуй и спасай нас. Благоизволил еси, исполняя совет и изволение общее, истощив себе, сните на землю
и немощное естество человеческое восприятие, в нем же пострадав волею, заклался Иси на кресте, яко агнец непорочный, за грехи мира и всем страшным и спасительным священнодействием, преклонив правду божественную на милость, ходатай Богу и человеком явился Иси, и падшее и растленное естество наше восставил Иси, и обновил и осветил Иси, яко быть и верующим тя в небесного Бога Отца, святым и непорочным, наследие нетленное и неувидаемое соблюдено на небесех. Тем же молимся Тебе, Спасителю наш, презри милостиво на нас, прими наше исповедание, хвалу и благодарение за вся, еже воздавал и уготовал нам Еси, верующие Тя и исповедующим Всесвятое имя Твое. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, помяни в щедротах Твоих церковь Твою святую, и уже стязал Еси честною Твоей кровью, утверди, умири, расшири и сохрани ее, непреоборимо и непоколебимо, и адовы враты, но да не сокрушаться перед нею, и исчезнут вся сопротивная силы, и да расточаться все врази, видимо и невидимо ополчившиеся, еже злобите достояние Твое, и разорите завет святый Твой. Осени божественным благословением Твоим державу российскую и благочестивое самодержавие великого государя, императора, имя ему, со всем царствующим домом, сохрани их в мире, благоденствии и тишине, победу и же одоление на супостаты им даруя, от жени, от правоверного отечества нашего, всякого духа лесча, вносящего к нам плевлы ложных учений, и силивающиеся водворите в нас нравы и обычаи, противны святым заповедям Твоим. Утверди нас в православном исповедании веры и соделанные ревнителями отеческих преданий и всяких добрых христианских дел. Да выну сияет в отечестве нашем свет истины и славится в род и род пречестное и пребожественное имя Твое. Спаси, Господи, и помилуй град сей, в нем же живем, и все грады и веси, и всю страну благоверная, паства российские, всех православно верующих Тя в мире, тишине и благоденствии соблюди, церкви святей и всякому началу и власти, послушных и благопокорных соделай, и всеми христианскими добродетелями украси, отпадшие же и противящиеся к единению со Святою Православную Церковью, спасительную Твоей благодатью призови, божественным Твоим словом просвети и обрати, яко благи и человеколюбец. Спаси, Господи, и святый храм сей, его же поставил и утвердил еси, яко столб крепости, даже до сего дня неразрушимо и невредимо сохраняя. Не в же молитвах призываем Тя и служим Тебе, живущему на небеси Царю веков. Им же украшается и освящается град наш, и ниспосылается Твоя божественная благодать на все грады и веси страны наши. Да пребудет в нем, молим Тя, Господи, его преднее в род и род Твое божественное благословение, да приносится в нем выну благоприятная Тебе молитва, да изливающаяся через него на всех молящихся и с верою призывающих Тя, спасительная благодать, милующая и избавляющая нас от всяких бед. Помяни, Господи, во царстве Твоем раб Твоих, воздвигни себе сий святый и преснопамятный дом на земли, и прости им вся, еже соделаша, яко человец и прегрешение, веры ради и любви к Тебе,
Богу и Спасителю нашему, воздашь их небесными и вечными благами, в пренебесном и божественном дому Твоем, помяни в щедротах Твоих, милостивое просвещение иерархов, от создания храма сего, благоукрашения его, усердно послуживших, и всех православных христиан, с верой и любовью, плодоносивших и добродеявших в нем, и ныне святыми жертвами и благотворениями поревновавших благолепию славы Его, о нем же блаженное упокоение и вечное радование в Царстве Небеснем, сим же здравие, благоденствие и в вере и в благих делах преуспеяние ко спасению душ всемилостиво даруй. Премудрый всеблагий Господи, Спасителю наш, просвети вы сиянием пришествия Твоего мира концы и созвавы нас в Церковь Твою святую с обетованием наследия нетленных и вечных благ, призри милостиво и на нас, недостойных рабов Твоих, и не помяни беззаконий наших, но по безмерному благоутробию Твоему ослаби, остави, прости нам все прегрешения наши, аще бы приступаем к святую волю Твою, но не отметаемся Тебе, Бога и Спаса нашего, Тебе единому согрешаев, но и Тебе единому служим, и в Тя единого веруем, к Тебе единому прибегаем, и Твоим точию рабы быть и хощем. Помяни немощь естества нашего, и обдерживающее нас повсюду искушение врага, и прелести и соблазны мира, их же ради без Тебе, як уже рекал еси, не можем творить и ничего же, и сам очисти и спаси нас, сам просвети умы наша, еже непоколебимо веровать и в Тя, и единого Спаса и Избавителя нашего, сам подвигни сердца наши, еже всецело любить и Тя, и единого Бога и Творца нашего, сам направи стопы наши, еже непреткновенно ходите во свете заповеди Твоих, и Господи Спасителю наш, яви нам великую богатую милость Твою, ею же неизглаголанной любви Твоей, страдать из-за нас изволил еси, и всесильное божественное Твоей благодатью, предстательством же пречистое и пренепорочное святые Матери Твоей Марии, ей же честное и блаженное успение, и к Тебе, Сыну и Богу, пренебесное восшествие ныне празднуем, и молитвами угодников Твоих, страну нашу, честны телесы освящающих, и выну пред Тобою, за нас ходатайствующих, сотвори, дай в преподобии и в правде поживем все дни живота нашего, и так удостоены будем во второе славное пришествие Твое, услышите от Тебе милостивое призвание в Царствие Небесно, еже получите сподоби нас, грешных и недостойных рабов Твоих, и в наслаждении неизреченных красот Его славите Тя вкупе с обезначальным Твоим Отцом и пресносущным Божественным Духом во веки веков. Аминь.